Так, всім доброго ранку. Бачите, в мене новий світшот. Була акція розпродаж. Жінка мені придбала. Шахтар, Шахтар. Пума Шахтар. Mm. <с>? Був й другий, но я вибрав цей. Був такий ще емблема тут в центрі Шахтара. Шахтар Донецьк. Так. для разнообразия и шахтер. Днепра нет, уже в Днепре команда закончилась. Ну, такие, такие у нас времена, такие у нас сейчас. Так, ну что, сделаем обзор. Вчера были матчи, да? Вчера были матчи. УПЛ начну, УПЛ. Я в теме. Интересно, когда вот этот, ну он не разбирается в футболе, э, владелец Полесья, АТБ Маркет, когда он уволит этого палестинца? Хорошо одетый, выбритый, не, не выбритый, а ухоженный этот, двухметровый главный тренер. Что они играют, непонятно. Этот толстожопый гуцуляк моменты транжирит. Мои впечатления от вчерашнего матча. А за, у Зари, кстати, я не помню, кого они там, Антюха, не, не Антюха, а кого, кого-то, в общем, у Зари такая тема, если игрок не хочет, а он лидер команды, продлевать с ними состав, ой, состав договор, то они его гнобят год и примерно не подпускают. Это глупость такая. Но если игрок толковый может вам принести пользу, корость, то чего его не выпускать? И они ну, от, отлучают его от первой команды, чтобы он потерял форму. Это такая дичь, мне кажется, <соспитут> Гиннер, да, там, или кто там, или Геллер. Ну, кто из таких, партии партию регионов, деньги, что насып, казначей. Но это не умно. Игрок должен, даже если он не хочет с вами продлевать контракт, у него, он что, это что, строй. Он должен отыграть до последнего дня, матчі і уйти в другую команду. Я б, если був агентом сейчас, я бы нікому не рекомендував би йти в «Зарю» Луганську. Бред просто. Но ну, вона не Луганська, на заря, я не знаю, де они там, в Києві. заря Київ. Ну, Смотрел матч, игра была абсолютно равная, и моменты были. у Полесья транжиривых толстожопый гуцуляк. Я не знаю, как он в сборную может попадать. Но какая сборная гуцуляку? Ну, если... Это как я вчера услышал выражение, что не, вот этот, не калюжный дорос до уровня сборной. Это сборная Украины рухнула на уровень калюжного. Мои аплодисменты. Кстати, у Калюжного вот этой хромой утки, которая не умеет играть в футбол, Иван Калюжный. Я буду всегда говорить, мне все равно кто, хоть какрец, хоть, хоть он украинец. Если он умеет играть в футбол, я скажу, он умеет играть в футбол. Если не умеет, не умеет. У него агенты Роман Зазуля и Коноплянка, да. Кстати, оба умели играть в футбол. У Коноплянка был талантливый лентяй. А Зазуля был талантливый работяга, но оба выше на более-менее средний уровень по меркам украинского чемпионата хорошего, хороших сезонов. Мне нравится всегда Зазуля. Его надо было просто правильно использовать. Такой агрессор. Одиннадцатый или девятка агрессивный. Да. Очень хорошие быстрые ноги. А Коноплянка, ну, он, мне кажется, больше за своими бровями ухаживал и прической, чем за развитием своего игрового таланта. Так. Угу. Ну и на Романа Зазули Шевченко наезжал, он сейчас великий патриот Украины, что в раздевалке сильно много про тему войны поднимается. Шевченко, как Андрея Шевченко, как партнера Романа Абрамовича это нервировало. Да, да Сейчас он такой президент ФФУ ездит где-то с проматурами Милана. Так, там очередной какой-то скандал. Пенальти руху, типа, нарисовали, подсуживают Козовскому. Я смотрел вот этот. Э, я, я не за рух вообще. Я смотрел 10 раз этот повтор. Ничего там не поймешь. Такое телевидение в Украине. Вроде бы он и носком снял этот мяч, защитник. Э, Команды, что с рухом играла. Ну. Судья там что-то увидел. <laughs> и поставили пенальти. Не, носил если у Козловского денег, что у этого, у Джева Неру. Он же, ну, он поклонник спорта большой, и всю Украину травит, травит без, без акцизным этими табаком. И онкологические диспансеры забиты благодаря работе неутомимой Козловского. И скупил весь центр города Львов, вот это весь центр старый, старые здания и новые, все Козовского. Это, знаете, вот эта сказка Маркиза, Маркиза, Маркиза Карабаса, да? <сёк> Ну, представьте, сколько у него денег. Понятно, что все судьи будут свистеть под Рух. Но они даже и с этими судьями толком не могут играть. Нет у команды ни в каком рухе. Нет, это не рух, это гири. Рух это движение по-украински. Нет. Рухуеви это значит, активнее. Не, она не активнее. Вот тогда, если Козловский не заплатит судьям, то и рух не рух. Мед, мед, быстрым движением, а медленным движением руки штаны превращаются в шорты. Да. Ну, забил этот Филипп Будковский, он забил. И вот я смотрел вчера матч, Полезные удары, и зари издали. Вообще не умеет бить. Ногу неправильно формируют. Бьют лишь бы куда. Так Бутковский, он же играет... Я был маленьким, Бутковский играл в нападение. Я уже дедушка, у меня уже внуки. 600 десяток, плотный. И Бутковский до сих пор играет в нападение. Но он забил такой алогичный гол. Вот это когда вот это через нижний розыгрыш вратари пытаются выходить, у них всегда жопа. И... Он, он, он хотел по-другому бить, но у него мяч свалился с ноги, он залетел в ворота и заря чуть не выиграла. Ну а потом навес такой и Эдуард Сарапий, я их даже уже в фамилии выучил, забил головой и 1 один Поле в хорошем состоянии владельцу полиции респект, но кроме поля, там кстати, владелец полиции выступает главным донатором нашей сборной, дает им какие-то дополнительные премии, спасибо. Но мне кажется, это неправильно. Это представьте, в Испании владелец сериала бы, финансировал сборную. Но это считается как бы ну, прямой, ну, прямая коррупция. Нельзя этого делать. Это должны быть фонды ФФУ, которые не формируют о своей жизнедеятельности. От рекламы, от получения выплаты ЕФА и оттуда должны деньги платиться. А не то, что человек, который заинтересован, в победе в УПЛ <coughs>, дает деньги на тему сборной. И ФФУ тогда же получается к нему лояльно. Это неправильно. Это как Гриша Суркис был владельцем Динамо Киева и этим и <coughs> главным Федерации футбола Украины. Но это бред. И все судьи подсуживали Динамо Киев. Да. У меня, кстати, такой свитшот был. Динамо Киев сыну отдал, он носит. Так. Ну, в общем, э, грустный матч был этот по лесе жаря. За, за жаря, жаря, да. Ну, я его прокомментировал. Так, что там еще было у нас? Серия А была. Так, серия А. Так, ну видите, у Дины Сэмпали ничейку расписали. Ну, она так смотрела. Сэмпали дома неплохо играют, они такие зубастые. Вели долго, а потом у Динеза сравняли. В самом конце. Кинан Дэвис на 76-й. Очень радовался. Венецию Лечи не смотрел. Лечи на выезде выиграл у Венеции. Венеция, наверное, собирается в серию Б. Да, на последнем месте, да. Ну, пойдут в серию Б, значит. Если у Лечи дома не выиграть, значит вы непригодны. АПЛ ну там, там сенсация, бред какой-то. Вестхэм, это Томаш Соучек и Бесака забили два мяча. Соучек, как обычно, навес головой замкнул. Ньюкасл финансирует саудиты. Денег шоу дурака Махорки. Дома проигрывать Вестхэму. Какие-то они непонятные. Прокомментируя матч, там же будет Лиги Чемпионов Шахтер ПСВ, мои впечатления. Что я жду от этого матча. Так, а кто там еще вчера играл? Лигу один посмотрю, играли, что-то они играли. Какие-то там новости записывал. Так, Лига 1. Ну, вчера вроде ничего не играли. Так, Лига Чемпионов. Ну, начиная с матча, этот э, Шахтер будет играть, но он будет завтра играть, не сегодня. Я его прокомментирую, а потом все остальные. Так, так. Где там у нас Шахтер? А, его будет принимать ПС Вейтховен. Ну, я за Днепр же болел вот этот, когда они еще играли в белых трусах, в белых футболках или играли красные футболки, белые трусы, или красные футболки, красные трусы. Ну, красные трусы редко у них были. Я за тот Днепр болел. <coughs> Общество «Зенит». Помню, когда Итховен нам попался, и Протасов Литовченко ему отдавал пас, там они играли, в Итховене. И Протасов два раза убежал, и мы сыграли 2-2. Я четыре недели ходил счастливый. Всегда себе задавал вопрос, ну тебе что от этого счастья? Ну они выиграли. Им дали денег, а ты радуешься. Ну вот так вот. Такая судьба болельщика. Сейчас. Эйдховен мега команда <coughs> из недостатков. У них 5 лидеров команды, которые стоят по 35-45 миллионов евро по трансфер-маркету, они травмированы. У них сейчас 5 лидеров команды травмированы. Из хорошего, я смотрел игру ихнюю ПСВ с Гронингемом. Гронингем долго упирался. Ряд лидеров сидели на бане в вип отдыхали со своими женами. Ну, там есть кому забивать и тем, кто стоит 17-18 миллионов. Там у них вот эти арабы. Сейчас открою секундочку. Так, PSV Inhoven Transfer Market. Вот у них травмированные Шутен, Вейерман по 35 миллионов. Серджио Дест 22 травмирован. Ну, это такие игроки, которые формируют лицо команды. Кого надо опасаться? Это они купили этого хорвата, бесплатно забрали. Ивана Пиришевича. Он хоть 2 миллиона стоит, но он... У них фланги активные, и слева, и справа. Перешич играет на левом фланге. Тут реклама постоянно включаются. Петер Бош, этот знаменитый тренер, ну он и хороший голландский тренер был. Опасный у них в нападении этот Бакайока, Йохан, правый вингер. Но он часто лишние движения делает, любит академично сыграть, но очень сильный. 45 миллионов евро. Потом вот этот Рикардо Пеппи, опасный парень не знаю откуда он. Капитан команды Люк Де Йонг опасный, ну матерый чуда, который может все. Он сидел с женой отдыхал. Он хоть и стоит 3,5 миллиона, но там опыта на шахтер хватит. И там еще пару вот этих... Вот выходили на замену пацаны, марокканцы, высокие такие, по метр восемьдесят семь и поле видят, и могут пробежать 40 метров. Поэтому мои соболезнования шахтеру. Мне кажется, у шахтера никаких шансов нет. Потому что там масса игроков, которые будут играть, которые стоят там 25-30 миллионов. Например, какие как Густиль или Малик Тиуман. Вот еще у них в Лазарет выбил, выбил Ноа Ланг 18 миллионов. И Харвин Хвазана, 15. Ну, то есть, у них озарет большой, 7 человек. Но с Гранинзгеном я увидел полноценную команду, которая... Они что-то даже руну принимали у себя. А... И вынесли ее 4-0. И в ничейку сыграли ПСЖ на выезде. Поэтому... Вот этот Исмаэль Сайбари. Я смотрел, центральный полузащитник. Ну, у них марокканцы хорошо играют. У них же там со всех континентов игроки. Начинают какой-то Коста-Рики или Индонезии. Кстати, вот эти игроки два, которых я отмечал, два крайка, в Штутгарте сейчас бегут. Они официально немцы, а я посмотрел их неродословные. мама и папа из Ганы. Это оба уроженцы Ганы, да. И, и левый, и правый фланг в Штутгарте. Вот так надо делать. Если у нас будут только белые, как в рухе, то мы будем играть как рух. Да. Это антифутбол. Ну вот эти богачи, они ж, ну, контрабандисты, им все равно сколько денег тратят. Будет пока тратить на рух. Толку от этого руха. У нас кроме... Вот у нас в Динамо Киева, они могут играть в Лиге Конференции со следующего года более-менее дееспособны. И Шахтер может играть кое-как в Лиге Европы. Для Лиги Чемпионов у нас уже команд нет. А вот эти все команды, которые идут после них, эти Полесия, там Кова, Сковаливка, Рух, они все только для ажиотажа в чемпионате Украины. Все. Уровень зеро. Есть ноль стоячий, а есть ноль лежачий. Так. Ну, в общем, подведу итог по... И они играют в вертикальный футбол ПСВ. Никакой тики-таки, никакой этой жопы. Второй темп они подключают, <coughs> крайки. Но в основном задача сбросить на Де Йонга, на ложную девятку. Де Йонг сбрасывает по бокам, либо подключает какого-то крайка, марокканца, который бежит 40 метров, или эту И врывается в штрафную 2-3 человека, либо на вес, либо низом замыкают. Если они забивают, то они забивают 7-5 мячей, им все равно сколько забивать. Команда без изъянов, поэтому я шахтеру сочувствую. Я думаю, проиграют. Ну так, 2-0-3-0 это будет хорошо. Вот если 2-0, они молодцы. Да. Значит, я опять одену тогда свитшот Шахтар. Шахтар. Так. Я, все, у меня вся надежда в Шахтере, что они все-таки купят Ивана Калюжного. И в следующем сезоне эта команда засверкает новыми барвами. Если вы хотите нормального портника, едьте в Гану И там пиявочники, шестые, восьмые номера, их много. А если хотите быть в жопе, и даже не попадать в конференции вы должны купить у Зазули и у Коноплянки, я его назвал Марихуанка, Ивана Калюшного. Как говорит Гицко, Вацко, и вот этот Игорь Цыганек, Иван Грозный. Иван <laughs> В общем, по Шахтеру рассказал, там вот эти все наши мальчики, Шахтеры, они не будут взлетать, они будут курить газету. Так. Записывал новости блин, забыл их перебросить на другой планшет. Уже завтра расскажу какие-то новости, которые я уже не помню, что я там по нас сбрасывал. Так, так, Слован Милан. Угу. Ну, Милан, если не будет дурака валять, то он выносит, вынесет этот Слован с Братиславы. Выиграет 2-1 или 2-0 и все. Там будет Слово не играть наш Игнатенко. Но я перед этим видео игру Игнатенко. Против кого-то уже забыл. То, ну, никакой. Но у нас много молодежи появляется в. Бундеслиги украинской в Испании, в Италии, надо за ними смотреть. Но, к сожалению, у нас играет, видите, у нас Ю-19 на воротах сын Суркиса, а в середине поля сын Шенченко с Уотфорда, который вообще не папа. Да. Так вот бывает, на детях природа отдыхает. Хочется спросить, вот у нас в Эмполе играет, по-моему, опорник украинец с дубля. Что вы сэмпли этого пацана не приглашаете, а приглашаете сына Шевченко? Чего мазанные играют? Зачем ему? Вот Шевченко родился в нищей семье. Жил на какой-то борщаговке в Киеве. Ему надо было уродоваться. Сынок родился в семье мультимиллионера. С соской Фаберже. Мама фотом... топ-модель, папа топ-игрок. Зачем ему упираться? Он играет для себя в футбол. Вот как я для себя играл. Вот это кумовство, это ужас. Это у меня был товарищ, он знаменитый игрок был по теннису и тренировал на Мегароне в Днепре миллиардеров. И они привозили своих детей, вот этих окатышей, ну жирных. Выходит, говорит, Роус Ройса ребенок, говорит, научи его играть там типа на профессиональном уровне. Это как? Ну как, ну но ему не надо. И потом, говорит, приходилось тренировать в основном любовниц олигархов. На 10 утра одна любовница записана, на час другая, на 5 третья. А сейчас, слушай, этого олигарха проповеди он ведет вох кошерный Боголюбов о том, как нам нужно быть верным жене, как надо любить Тору. Кто же ему поверит после этого? Так, Спарта Прага, Атлетика Мадрид. Ну, Спарта такая, что будет упираться. Будет равный матч, я тут больше вижу ничью. Спарта не будет ничего выдумывать. Ну, там она такая Прага, там одни иностранцы играют. Манчестер Сити, Фейнорд. О, -о, -о, -о. О, -о, О, Это матч дня сегодня. Не спать всем. Я не знаю, будет у меня свет после 10 не Будет. Если будет, буду смотреть. Но я не знаю, что про Мансити страшно что-то говорить. Они ж видите, Родри поломался, все, Мансити нет. Что это за команда, которая зависит от одного игрока? Ну, им надо рвать, конечно, но... В общем, Холланд медленным движением руки превращается в столбика. Не, ну Холланд разнообразный. А, у меня какая новость была, я читал газета Дева Спорт итальянский. И они говорят Добику, зачем тебе правая нога, ты ей вообще умеешь играть? Я всем говорю, подпишитесь на мои Добику правая нога нужна для равновесия, он ходит писать в туалет правой ногой. Как человек может стоить 30 миллионов евро, не умеет играть правой ногой? Мозг все под левую. Потому он читаемый. Но есть еще такой игрок, который одноногий Месси. Но ну, этому простительно. Он, у него просто <coughs>, левая Дольче э, Форниента. В общем, Мансити <coughs> Фейнорд не знаю. Я, может, ничья будет. А что бы ничейку Фейнорду не сыграть? А может, выиграет. Просто Мансити сейчас, уж видите, не какашка. Барселона, Брест. Да Брест такой мой у Переса. Ничего, что они проиграли последний матч в Лиге 1. Они команда боевая. Но я думаю, Барселона их все-таки скроет. Если у Барселоны не началась эта яма выгребная. Ну, думаю, выиграет там 2-1. Да. Барселона. Так, Бавария, ПСЖ крутой матч. Я буду смотреть Мансити Фейнор. Вот хочу в Мансити Фейнор. Это ж когда вы с Амстердама звоните в Фейнор, то они говорят, ты откуда? С Амстердама пошел нафиг. Бавария ПСЖ, ну трудно сказать. Да и ПСЖ может дернуть без проблем. Но ближе ничейка. Баварию фаворитом не вижу. Интер, ну сегодня матч и да? Такое лучше смотреть, не влазить. Интер, э, Милан, РБ Лейпциг, <coughs> Липск, как говорят немцы. Ну тут сложно, я Интер не вижу явным фаворитом, может быть и ничейка. Интер под настроением могут и забить, но РБ Лейпциг, такая команда, что от обороны умеет играть. Ну, и либо ничья, либо минимальная победа Интера. Янг Бойс Аталанта. Та Янг уже терять нечего. Гулять так гулять, а утки летят высоко. Я им помашу рукой. <laughs> Но я думаю, юные братья сегодня получат этот талант. Они же там соседи, кантоны рядом. Кстати, если будете в Италии, посетите первым город Бергама. Красивее города в Италии я не видел. Мой самый любимый город. Та таланты видите, да она на ходу. М -м, Байер, Байер Леверкрузен, Редбул Зальцбург. Ну, команда с одинаковой философией примерно. И Байер так чуете жил, первым номером начал играть. Ой, сегодня матчи, конечно, тонны. Ну, это же они первые героины изобрели Байер. После Первой мировой или Первую мировую уже кого да, назвали в честь воина, герой. Типа это был антидепрессант. Ну такой антидепрессант, что все пристрастились. А теперь они аспирин, типа таблетки. Употребляйте аспирин, он делает жидким круг, меньше будет инфаркт. Вот у меня товарищ, этот лидер Зенита, Гена Попович, выиграл Кубок России. Приехал к домой, попили чай, подарил мне футболку. И через несколько дней умер, тромб оторвался. Да. Поэтому кровь должна быть жидкая. Да, я думаю, Байер выиграет. Байер победит. Минимально там 2-1-3-1 выиграет. Так, ну команда без тренера. Тренер ушел в Манчестер Юнайтед. И Манчестер Юнайтед продолжает играть эту фигню. Спортинг Лиссабон Арсенал. Ну команда играет в одинаковый футбол. Радует, что у Арсенала Дегор появился в центре поля опять. Тяжелый матч будет, очень интересный, могут выиграть обе команды, либо ничейка. Ну а завтрашний матч я прокомментирую завтра. Все, всем хорошего дня, верим э, в самое лучшее. А смотрел еще, что нынешний премьер-министр Британии, смотрел передачу, он ярый болельщик арсенала Лондонского, сидит постоянно на всех матчах, у него там свое место есть, 20 лет ходит на матчи арсенала. Ну а так, в принципе, все. Всех обнимаю. Прокомментирую завтра, завтра сегодняшний день и прогноз на следующий день. А дня за дне, День за днем один плюс один. И получается 365. Кому повезет? Да. Копейка рубль держит.